<реслых> бомб, бомб! Люди, идите сюда. А, да, да не бойтесь, никто а, нас не будет. На не не надо бояться. Будем бояться, будем курить бамбук, товарищи. Вы идите. Не пускай. Ну не ну зачем, ну смысл-то нам здесь стоять? Смысл здесь Стоять, пусть развернется и едет. А не подскажете, с чем связана акция, что здесь банка Форум, которые хотят обмануть и забрать деньги. Разрушили банк, хотят ликвидировать и все остальное. Ну, Вы вот. счета заблокированы. Добро То есть это некая организация вкладчиков в банка? Да, да, инициативная группа, организация. Громадская организация, если хотите. А есть громадская организация? Конечно. Давай говори, Вийдіть, а з дітручать. Будь ласка, вийдіть до нас, Національний банк України. Ми просимо. Ми вимагаємо наші гроші. Будь ласка, банк з новійські забрав наші кошти, усі наші клани. 2005 года. И Мы Просто объявили обвинение времени. Да, как это политики банка сказали, нам просто пришли объявили. Объявили. и объявили время. Они хотят превратить эти деньги даже Причины? в облигации, в бумажки на 5-7 ну, да? да. а да. То есть рассчитаться облигациями, да? Абсолютно, А проблемных там, активов и так далее, но просто цифры, да. ну, обратно, не будут нельзя, что достоверные, то есть, и, там, если, ну, сейчас вам потребуется 4,5 миллиарда, это сейчас у того, как было была утечка, ну, референсирование, да? Да. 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 Причем, вроде как, это 4,5 с учетом проблемных активов, это 4 До капитализации районе 1,5 миллиарда. Ну и Костебанк продолжал бы поместить на Костебанк. Сороги представительские власти! Выходи из города! Не кинете нас на крылья! Мы вашими акциями не будем идти

для кого секрет, Где? не говорите. На улице? Для кого не секрет, я прошу просто поднять руки. Такой что? вопрос. Вот То, может... что, что здесь собрались, ну, и 200 плюсов. Это... Потому что я тех, уже все не уже выбросила новость. Но у вас в э, валюте. У вас в валюте. Все, да. да все нормально. Вам не Значит, ну все-таки большинство 200 плюс, я правильно понимаю? Да. Вот. Слушайте, не перебивайте. Ну, три минуты. Смотрите. А -а -а -а. простая просьба. Поднимите руки, для кого не секрет. Если ну, не секрет, не поднимайте. У кого меньше 100 тысяч долларов? Вот у меня меньше, у меня 45. Спасибо! Ну, уменьше, уменьше. У кого больше? Три человека, а ну, есть такие, но спасибо Ну, но они, четыре человека, но они, ну, они, наверное, думают, нахрен, что они еще, как бы проводят до подъезда и заберут эти деньги. Понятно, вы не должны еще обратить внимание. Нет, вы послушайте, я, я не спешить больше, я понимаю, мне репутация клоуна, типа, но послушайте, смотрите, послушайте внимательно, просто цифры. Значит, здесь наш приблизительно, ну, я не обману, что-то что что

Я уже дорвался до конца, дайте сказать. Да, Смотри, ну, слушайте, это интересно будет. 100 100 Пусть наши ушли по 100 штук, ну допустим, допустим. Это всего 10 миллионов. Вот здесь люди, которые управляют максимум 10 миллионами, максимум. У них какой дефицит, запомните. Какой у них 10 я помню, 500 миллионов, я в специально в миллионах, чтобы люди не очень 500 миллионов, у них дефицит. Так вот. Они хотят, они думают, что если они у нас, возьмут наши 10 миллионов на год, на 3, на 5, ведь это там акции нам стучат, и кто это решит их проблем. Нет. Где 10 миллионов, где 500. Вот скажите, 100%. понимаете, все бабки, которые Новинский скулил, э, бабки, которые он скулил в понедельник, 50 миллионов. Пятая часть этих денег вот этих людей удовлетворила, мы уже оставили в покое. А где? А те а, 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 а кому типу? А те, кому наплевать? Да, потому что, ну, они говорят, банковская тайна, нет этих цифр. Но прошла только одна цифра, что людей, которые, у которых больше э, 200 штук в гривнах, да, таких людей якобы 5 тысяч, и 100 тысяч платят, вкладчиков 5 тысяч. Но их здесь нет, и никогда не было. Ну, наверное, им наплевать. Если им наплевать, пусть они решают свои дела. Вот из этих 50 миллионов было бы неплохо, да, чтобы с нами, вот самыми активными рассчитались, остальные, там, у кого там 10 миллионов, 20, 30, пусть они уже затыкают эти дыры. 10 наших миллионов наших не закрывают 500 миллионов, не закрывают, понимаете? Даже если мы им на 100 лет это оставим, понимаете? Где я не скажите? Правильно, значит, я не могу решать вопросы. я условно говорю. Из понятно, вы канал? Вы Речь идет об обезьянках товарища Кубева Вы немножко позже, поздно приехали Когда у нас была одна из первых встреч у Верховного Совета То ä, товарищ Кубев Стучав кулаком в грудь, жінці з маленьким ребенком на руках, говорив, ну хіба я можу вас обмалювати? От я дивлюся очі вашої дитині. Я вам обіцяю. Ви поверми я... повернемо вам усі ваші кошти з процентами і у валюті вкладу повністю повернемо обов'язково. уже закладывая там что мы разошлись. Вот. Ну вот так вот. И не повернул. Мало того, он начал прятаться от общественности. Вы понимаете? Вот. То есть э, вначале выходил, что-то обещал. Когда уже обещать стало нечего, но ну, его просто нету. Его просто нету. Ну потому что как бы считается, что... Дайте

Я хотів би сказати, що зараз всі питання, що стосуються подачі діяльності банку форум, вирішуються фондом гарантування влади. Давайте, вибирайте делегатів, вибирайте делегатів, заходьте в Національний банк, я го готовий професійно поговорити і дати відповідь на всі питання. Жить. главное скажите, нахрен мне эти ступы в Говорите здесь! Держите меня здесь. Держите меня здесь. Заставить человека делать то, что он не хочет, да? Я разрез. разовую, договор, что он на... это прошло, банковской системы Украины. Вот смотри, цитатя. Задись, задись, понеду, погласи. А почему вы так же стараетесь за вас Почему вы от нас попадаете в ноги? Почему вы нас радует? Потому что у нас никуда денег нема. Я придумала! Радуют! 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 Радуют!